Всем привет, С вами Юлия Берг. Я вам хочу э, еще раз э, сказать про стикизов. Мне попался вот такой прикольный стикиз под названием Герджик. Э, вот, видно только зубки, э, волоски мешают, потому что не видно глаз. Вот, он очень объемный такой вот. Очень милый, хорошо сидит, мне нравится. Давайте посмотрим другого стикера. То есть шапкинца уже запуталась. Простите. Из категории шляпки. Давайте берите, поставим сюда. И возьмем вот такой вот а, шапочка, очень красивая, с розовой ленточкой и а, стрижками. И сама она беленькая, еще есть такая красненькая. Она называется цилиндр. Вот, она очень прикольная, а также ее можно тоже одеть на простой лифчик. Продемонстрируем. Вот такая миленькая, она на лифчике сидит очень хорошо, не спадает, потому что лифчик сам большой, а дырочка маленькая, и она хорошо сидит. Только надо натянуть. Вот, она очень красиво сидит. Давайте посмотрим из категории «Взутя». Поставим цилиндр сюда голубой не берет. Стався. И первый из взуття, это у нас будет вот такие хорошие, такие классные, вот такие классные взуття под названием Кросс и А, ось, он вытягнул язычок. Показывает он. Язык. Он очень красивенький, разноцветненький, похожий как у Киндера тоже тапочек есть такой, а также он надевается на оливчик. Продемонстрируем. Вот, он очень хорошо сидит здесь, на оливчике. И я хотела бы еще вам показать, не до... а, не... а, что объемно сделано. Здесь объемненько сделано вот такие вот шаги. Можно так сказать. Поставим их в других шагах. Дальше у нас будет очень красивенький, как бы вам сказать, шопкинс, я это после Ниженька. есть такая розовая с желтой подборкой. И здесь нарисованы розовенькие м -м -м, вишеньки, вот. Она накрашена губы, а ее нельзя надеть, потому что она очень маленькая. Давайте поставим ее сюда а дальше у нас будет идти вот такой вот прикольненький шопкин э -э, он меня недавно попался где-то где -то в тому и к нему была пара а какая пара вы узнаете скоро э -э, вот подождите я уже даже забыла какая пара ему попала. а вспомнила вот. вот я забыла если честно как его зовут тоже его нельзя надеть на оливчик так. дальше мы пойдем Приступим к категориям эм, техника. Но при том, чтобы приступить к категории техника, э, я бы хотела найти того Шопкинса, куда я поставила категорию э, техника. Ну, наверное, когда я его найду, то тогда уже и вам скажу. Потому что я его найти не могу покажу вам просто так. Ладно. Ой, упала что-то все. Так. А, давайте посмотрим, значит, категории сладости. Сейчас я выберу. Вылезай! Мне не хочется, но вылезать. Но перед тем, чтобы начать категорию сладости, я вам хочу сказать, что нам осталось еще шесть шопкинсов вам показать, но ну, я еще вам покажу второй сезон. второго сезона у меня очень мало, но это ничего такого страшного нет, я думаю. ну а давайте приступим. сладости я вам хочу пряник Джинджер показать, он очень очень прикольный, сзади сердечко такое вот классненькое, очень крутой, вот такой вот с улыбочкой. Око окошки, сердечко, снежинки и, и сердечко. Вот такой вот шопкинг. А также его можно одеть на оливчик. Сейчас продемонстрирую. Вот так вот нам красиво сидит на оливчике. Давайте я его немножечко поправлю, потому что вот так а, Вот. Очень-очень классный. Давайте приступим к другому шоп. Из, из категории сладости а, и я вам скажу сейчас что из категории сладости а, у меня есть как раз эта пара где было вот вот, вот и это такой вот прикольная фигня какая то не знаю что это вообще за штука может сладкая вата или еще что то но она но ну, ее зовут луночек ось. Но тоже прикольно ее можно надеть на, на оливчик. Сейчас покажу. Пусть так она гарно сидит на оливчику. Приступим к категории выпечка. В категории выпечка у нас только один шопкинс. И я его очень хотела. Он обычный. И он мне наконец попал. Вот это вот такой вот хорошенький кексик с ленточкой розовый бантик. И здесь фиолетовый эклер с желтыми звездочками. А сам он прикольный и его можно одеть на оливчик. Так он прикольно и миленько выглядит на оливчике. Дальше приступим к категории. Забыла, как она называется. Как-то там, ну там типа. <связь> а, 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 говорится, что э, Стравы из Украины И у меня есть Три стравы из Украины Ой, с их Украины И давайте начнем С, с э, Нечи спагетти Вот такая вот прикольненькая Вермишелька Вот Очень-очень Классненькая Сейчас. Вот такая. Я здесь жемчик, ложечка. Вот. Ну все, я мне сделано. И его можно одеть на личку. <рабульный> Ладно. Я демонстрирую. вот прикольненькие нектис спагетти на оливчке дальше я продемонстрирую суши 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 они очень очень крохотные вот они обычные розовенькие идут в коллекции вот она держит что это такое я не понимаю что это такое она держит в руках понятная короче рыбу или еще что там, вот такая красивая милашечка э -э, сверху рыба и еще что там а сзади какая-то краска не знаю или это моя потому что она долго у меня сидит вот давайте поставим и остальным шопкин и оста О, кстати, она надевается минутку я забыла ну, вот так вот она прекрасно сидит на оливчике, очень няжная вот такая вот наша суши сан. И дальше мы покажем а, сэндвич а, Тако Хорхе. Боже, такая стричка велика, долго шопкинсов, что ж в кадр не влезает. Вот такой вот Тако Хорхе, он тоже влезает под оливчик. Вот, он сам как сэндвич, даже не буду его описывать. Давайте его поставим на лифте. Как это будет выглядеть? Вот такой вот прикольный хорки. Давайте его поставим к остальным. Ну, если вам понравилось это видео, подписывайтесь, ставьте лайки. С вами была... А также с вами была Юлия Пер. И еще пишите в комментариях, кто вам больше нравится. А мне в этом сезоне понравился шляпа нет и вот кик. почему он стоит с такой стороной. а также подписывайтесь, ставьте лайки. И с вами была Юля Верт. Всем до новых встреч. Всем пока.